Существует объективно проблема, которую я называю гигантоманией. Дело в том, что зачастую, выбирая камин, люди хотят максимально большое стекло, максимально огромный обзор, при этом не понимая, чем это чревато. И на самом деле, если вы действительно планируете топить ваш камин, если вы действительно планируете использовать его по прямому назначению, а не просто как элемент интерьера вы поставили камин и никогда в жизни его не затопили, то, конечно же, здесь на размер нужно обращать внимание, потому что если у вас маленькое помещение 20 квадратов, ну или 30 даже квадратов, и вы установили 1,5-метровую по ширине топку с высотой 80 сантиметров стекла, где человек может лечь, грубо говоря, настолько она большая, то, конечно, эта топка, она не будет нормально работать на небольшом количестве дров.